Заднюю дверь.
Еще не оплатил проезд. Оплаченный проезд, пожалуйста. Кого еще не оплачен проезд? Так, кто еще не оплатил проезд? У кого еще не оплачен проезд пассажирам? Оплачивает проезд. Так, кто еще не оплатил проезд? Кто еще не оплатил проезд?
Оплачиваем проезд, пожалуйста. Хорошо. Оплачиваем проезд, пожалуйста. Кто еще не оплатил проезд? Оплачиваем проезд, пожалуйста. Хорошо.
оплачиваем проезд. Так, здесь оплачено, да? Хорошо. Не надо. Хорошо.
Оплачиваем проезд. Оплачиваем проезд. Так, если вам 50 копеек, там 20 наберется.
он не доехал еще до остановки. И он не имеет права останавливаться.